Команда образовалась зимой прошлого года. Образовалась она на фоне всеобщей тенденции разделения в нашей стране КВН и появления нового жанра в юморе и в юмористическом контенте появления такой передачи как Лига Смеха. Соответственно, соответственно появился фестиваль Лиги Смеха, собрались команды, поехали. Кто-то хотел поехал, кто-то хотел не смог, не поехал, кто-то не хотел и не поехал. Мы ну, те, кто не хотели не поехали. Я ну. сколько уже ей лет, и выстроена, была цел... и выстроена была, и сейчас выстроена целая система мига которая какой-то такой цикл, есть замкнутые производства юмора. Лига смеха это проект шоу, оно может быть один год, может быть два года, потом оно может исчезнуть, непонятно сколько оно долго продлится, вот будет скоро проект стендапа Лига смеха, то есть видно, что ребята, Не ребята, квартал ищет то, что принесет больше ему рейтингов, больше прибыли, и мы знаем, например, что сейчас у Лиги смеха не очень хорошая ситуация с тем же рейтингом. Насколько это перспективный проект, непонятно. А КВН, он как был КВН, так КВН и останется через еще 50 лет. Поэтому более стабильная игра, поэтому в нее играем. У ну, вас на КВН актуальный сегодня, самый КВН, не как-то нежели у чем Лига Смеха. власне, на, Наприклад, на моїх батьків, на наших батьків. Їх дивляться всі, від найменшого до найстаршого. От КВН єдина залишається, це єдина залишається гра, яку саме хочеться грати молодим людям і, власне, для молоді. Поки ми молоді, то ми будемо грати. Нельзя сказать, что Лига Смеха это плохой проект или неудачный проект. Это проект цікавий, но это не КВН. И на первом сезоне было непонятно, зачем в него играть и как в него играть. Второй сезон, третий, если будет. Ну Посмотрим. Может, он реально будет для ковальщиков украинцев, которых не будет альтернативы, чем-то хорошим, чем-то полезным. Тогда будет смысл там да, что-то делать. Что касается сезона, то мы, в принципе, все успели, потому что мы не появились. В том-то и дело, в том-то и разница, что мы не появились. Мы уже мы не можем, человек не может рождаться 25 раз. Мы просто реформировались и в этом виде, в этом составе пошли играть в КВН дальше. Вот Аннексировались. Аннексировались. Аннексировались? Ой, извините. Аннексировались. Это вырежем, да. Аннексировали. Ну ладно. Так вот, мы не появились. И за этот сезон мы хотели немножко посмотреть, что мы можем попробовать, в таком давай. виде. Да попробовать, притереться друг к другу еще раз в таком виде, как-то усилиться кем-то. А нам встретился на пути наш замечательный человек, который должен был встретиться нам и раньше, нам с Аней, по крайней мере, потому что мы учились на МИФАКе. но я, честно признаться, ни разу его не видел, это, ну не суть, наверное, это я неправильно жил. Вот, Владислав Кононов, это человек из одной хорошей партии, наверное, не будем его озвучивать, чтобы Виталий Груша не писал в комментариях ничего. просто нам встретился, мы немножко помогли ему в организации его предвыборного быта, скажем так, в агитации, да, насколько мы это сумели. А он нам помог материально и морально, и он был с нами, он очень прикольный чувак, он просто веселый чувак, молодой. Я бы сказал, после драки кулаками не машет. и были нестыковки по разным моментам, но все равно все зависит в итоге от тебя, поэтому говорить, что какой-то был негатив, Недоработки были с нашей стороны. Для меня негативный момент, я считаю, что для всей нашей команды в том, что мы не имеем возможности заниматься КВНом столько, сколько хотим сейчас. Да. Для того чтобы для того, чтобы чем-то заниматься, чего-то добиваться хорошего в Кавайне, либо в спорте, либо еще в чем-то, нужно, ну, нужно этим жить по Ладно. сути. А мы, к сожалению, из-за того, что каждый из нас работает, либо учится, либо работает и учится, не имеем возможности сесть. Вот многие люди думают, как пишется КВН. В нашем случае он пишется очень быстро. Очень-очень быстро и, можно сказать, экстренным темпом. Люди собираются за 2-3 дня до игры пишут, переписывают конкурсы. А вообще, в большом ковании, либо в серьезном, это типичный заезд на неделю, когда люди на неделю заезжают в квартиру, что-то пишут неделю. И там у них есть время подумать. У нас за этот год не было, наверное, практически ни одного даже часа лишнего, просто думать, там думать, что мы делаем. У нас была возможность сделать сразу. Типа вот сделал, нормально, нет, все, это твои проблемы. Поэтому негатив в том, что мы не имеем э, возможности сколько Но сейчас возможно будет лечь, если очень будет лечить все, чем будет. Да, я не подумал об этом сначала, но реально негатив главный для меня, то, что нету теперь в КВ не планки, которая, план, которая задает тебе развитие. То есть, некуда развиваться. Ты же не можешь сейчас лететь и поехать играть потом в Москву и шулик, потому что тебя не поймут на родине. И не можешь поехать играть в Крым, там, есть на проводятся какие потому что это будет неправильно, понимаешь, почему. Есть только Лига Смеха как проект и какие-то разные проекты, в которых, ну, как уже говорил, это не КВН, это фарма-шоу. И поэтому КВНчики могут играть ну, в региональных лигах максимум, вот в Лиге Отклика Киевской, ну и все. Поэтому немножко обидно, некуда тебе расти в КВН в Украине. Я лучший актер Отклика, кстати говоря, по результатам интернет-голосования. А я почти лучшая актриса. Почти мы видели из Ланинова интервью сегодня. Что еще максимально. Что тебе Помню, как мы издали суммы. И цей самолет или а так, как и стоял просто под подвиге. А у нас в был, он... был <свят> самолет. <свят> и... Резюмируя этот год Кавайновский приятен тем, что мы сделали то, что хотели в суммах дважды, особенно второй раз. Независимо от того, что на игру тогда пришло 50 человек где-то в среднем. Потому что зал был абсолютно пустой, был дождь, а людей в суммах, наверное, не было. Не очень не дождь. дождь, дождь. дождь. Боятся дождя. А поэтому было 50 человек, и мы показывали визитку, по сути на пустой зал. Но мы показывали то, что мне очень нравится. Ну, то есть какой-то другой, другой, не такой прям доступный юмор, пинки под зад. Я был на финале Лиги Смеха, и была одна шутка, когда человек вышел на сцену, мужчина в женском купальнике розовом. Я не очень люблю такие шутки, скажем так. Это, это, это законченная да, шутка. Это вся шутка, да. Собственно, больше ничего в ней не было. Вот. И хочется, чтобы развивался какой-то еще юмор. Пускай текстовый, концептуальный, такой, который заставляет человека немножко над банальными вещами подумать. Хотя бы чуть-чуть напрячь свои мозги человека, который хотя бы учится в универе Шевченко. Он как-то сюда поступил, то есть у него есть какие-то извилины. Но он все равно хочет видеть мужчину в женском купальнике, да? Так думают люди, которые ему этого мужчину показывают. Я думаю, что нет. Я думаю, что если показывать людям что-то хорошее, интересное и другое, то люди приучатся и станут воспринимать и юмор по-другому, и свою жизнь, и в окружающий мир не так просто. Хватит пинать под зад друг друга. Мы уже отошли, вот в 20-е годы оставим их где-то. Бастера на оставим там где-то, хотя он хороший. А мастер веков, Этого режется, это не важно. Вот, этот год показал нам, что мы можем праздновать в очередной раз. То есть для меня это очень хорошо.